пляшете, братья, начати старыми словесы трудных о повести, о полку Игореве и горя Святославлича. Начати же сятой песни побыли нам усего времени, а не по замышлению бояню. Бояно бо вещи, а ще кому хотяши песни творите, то растекашетеся мысью по древу, серыми волками по земли, шизыми орлами под облаки. Вы слышите строки слова о полку Игореве, одного из самых прекрасных и загадочных произведений русской литературы. Но свои вещие персты на живые струны воскладаше, они же сами князи мо славу рокотаху.